Что делать, если ребенок храпит? Является ли проблемой храп у ребенка? Вообще, может ли ребенок храпеть? Этот вопрос иногда нам задают. Храп говорит о том, что проходимость дыхательных путей во время цикла вдоха и выдоха по каким-то причинам нарушается. Это бывает во время простуды, при заложенном носе, да, при аллергических состояниях. То есть, если ребенок немножко похрапел во сне, да, потом стал спать нормально, это не говорит ровным счетом ни о чем. Но если ребенок храпит постоянно, спит ночью с открытым ртом, ворочается во сне, да, на утро не ощущает себя бодрым таким, да, возможно, у него есть проблемы, связанные с таким значительным затруднением дыхания, которое в детском возрасте обычно обусловлено этой аденоидной гиперплазией, увеличением глоточной миндалины. И в этих случаях нужно обязательно показать ребенка лор-врачу для того, чтобы определить, нужно ли делать операцию подрезания аденоидов, как говорят в народе, для того, чтобы обеспечить нормальную проходимость верхних дыхательных путей. Если ребенок длительное время, много месяцев или лет, будет спать и храпеть с открытым ртом, у него будет изменяться вообще анатомия верхней и нижней челюсти, будет вытягиваться лицо. То есть такого рода вроде бы безобидный феномен храпа в итоге приводит к достаточно неприятным последствиям. Поэтому в случае появления у вашего ребенка стойкого храпа следует обратиться к специалисту.